Бисмилля, алхамдулилля, салату ассаламу аля расулилля, ва аля али ва асхаби ва ман валя, амма ба'д. С сегодняшнего дня приступаем к изучению тафсира суры Аз-Зальзаля, то есть сотрясение. Так, что касается сегодняшнего урока, то необходимо отметить то, что сура Аз-Зальзаля, разбор ее растянут примерно на 1,5 урока. То есть, если мы проведем сегодня урок длинный, то завтра получится урок короткий. Либо же сегодня проведем урок короткий, тогда завтра получится урок более длинный. То есть нет возможности, исходя из структуры тафсира суры Аз-Зальзаля, провести 2 полноценных урока. И за один урок также уместиться не получается. Поэтому сделаем сегодня короткий урок и завтра, иншаллах, дочитаем тафсир суры Аз-Зальзаля. Так, что касается суры Аз-Зальзаля, то необходимо отметить то, что у нее 4 известных названия. Первое это Аз-Зальзаля, то есть сотрясение. Второе название по ее первому аяту «Иза зульзилятиль арду зильзаляха», когда земля сотрясется ее сотрясением. Третье название «Зульзилят», также по одному из слов, которое встречается в ее первом аяте. Четвертое название «Аз-Зальзаль». Четвертое название «Аз-Зальзаль», то есть сотрясение. Это наиболее известные названия этой суры. Так, что касается количества ее аятов, то в этом вопросе у чтецов 2 мнения. Первая сторона или приверженцы первого мнения считают, что эта сура состоит из 8 аятов. А конкретнее, это число аятов установлено у чтецов Куфы, а также Медины. Точнее, некоторых чтецов Медины. И второе мнение относительно этой суры, то что она состоит из 9 аятов. Это мнение установлено в басрийском мусхафе, также в шамском мусхафе и мекканском мусхафе. Что касается того, относительно какого аята существует разногласие, то это относительно аята «Яума идни яздурун насу аштата льюрау а'малахум». Первые считают то, что это один аят, один единый аят. Другие же считают то, что этот аят разделяется на 2. Первая его часть «Яума идни яздурун насу аштата». Это первая часть. Затем ставится точка, что называется, завершается аят, затем начинается другой аят. «Льюрау а'малахум». Это у некоторых из чтецов второй аят. Значит, аяты те же самые, как мы говорили уже неоднократно, но разногласие в чем? Как чтецы делят один и тот же аят. Некоторые оставляют его в одном виде, так, то есть в целостном виде, некоторые же что делают, делят его на 2 вида. Так, это что касалось названий этой суры, а также что касалось количества ее аятов. Говорит шейх Баджаммаль: «Вахия мадания фи каули ибн Аббас». Эта сура является мединской, по мнению Ибн Аббаса. «Ва маккия фи каули ибн Мас'уд ва Ата ва Джабир». Что же касается второго мнения, то Ибн Мас'уд, а также Ата, а также Джабир считали то, что эта сура является мекканской. Нам здесь необходимо отметить то, что мнение большинства ученых состоит в том, что эта сура является мединской, сура Аз-Зальзаля. Калюху аль-Куртуби, об этом сказал имам аль-Куртуби, то есть о том, что по мнению Ибн Аббаса эта сура является мединской, и по мнению Ибн Мас'уда, Ата и Джабира эта сура является мекканской. Как мы сказали, большинство ученых считает то, что эта сура является мединской. Говорит: «Вахаджа фи фадлиха ахадис ла язбуту минха шей». Относительно достоинства этой суры пришло сразу несколько хадисов, но ни один из этих хадисов не является достоверным. Да. Среди этих хадисов то, что эта сура приравнивается к четверти Корана. Этот хадис не является достоверным. Единственное, что пришло относительно достоинства этой суры, это известные слова пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Аятун амма фазза», то есть относительно ее последнего аята, то, что последний аят этой суры является аятом обобщенным, фазза, то есть редким, единственным в своем роде обобщенным аятом. Что это за последний аят, у нас, иншаллах, придет на следующем уроке. То есть разбор этого последнего аята придет на следующем уроке. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Вот этот вот аят имеется в виду. Значит, разобрались в вопросе названия этой суры, также количество аятов, также относительно того, мединская она или мекканская, также относительно того, какие хадисы установлены относительно ее достоинства. Говорит первый аят этой суры: «Иза зульзилятиль арду зильзаляха», когда сотрясется земля и ее сотрясением. «Ай тахарракат мин асфалиха ват тарабат». Что значит сотрясется? То есть произойдет движение земли и ее пульсирование, так, мин асфалиха, с ее низа. То есть произойдет движение именно снизу земли. Не на ее поверхности, а из ее ядра, что называется, изнутри. Каули Та'аля, как сказал Всевышний: «Иза руджатиль арду раджа», когда земля сотрясется или содрогнется содрогами. Ва каулихи, а также как слова Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, который сказал: «Я юаннасу ттаку раббакум», о вы люди, бойтесь вашего Господа. «Инна зальзалята саати шейун азим». Поясни, сотрясение часа является вещью великой, великим событием. «Яума таравнаха», в тот день, когда вы его увидите, то есть сотрясение этого часа, сотрясение судного дня, «Тадхалю куллю мурдиатин амма арбаат». Каждая из кормящих женщин забудет того, кого она кормила. «Вададау куллю зати хамлин хамлаха». И каждая из самок
из женщин, которые несут в себе плод, сложат этот плод, сложат свою ношу. «Ватаран наса сукара», и ты увидишь людей пьяными. «Вамамам бисукара», но на самом деле они не будут пьяными. «Валякинна азаб Аллахи шадид», но дело лишь в том, что мучение от Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля в этот день будет суровым. То есть настолько суровым, что люди будут ошарашены им и будут выглядеть словно пьяными. «Идан хуа зильзаль азим, лам якун мислюху кат». Из этих всех аятов понимается, что это будет великое сотрясение земли, до которого подобного сотрясения никогда не было. То есть известно то, что на земле на данный момент, на разных участках ее, в разных местностях, нет-нет, происходят землетрясения. Происходят различные землетрясения и катаклизмы. Но эти землетрясения не идут ни в какое сравнение с тем содроганием и сотрясением земли, которое произойдет в судный день, в качестве ужасов судного дня. «Угада якуну фин нафхатиль уля». Говорит, и это произойдет при первом дуновении в рог. Значит, вот это вот содрогание и сотрясение земли, о котором говорится в этой суре, «Иза зульзилятиль арду зильзаляха», в нем идет речь о каком сотрясении? О великом сотрясении, которое произойдет в судный день, то есть при первом дуновении в рог. «Руя ан ибн Аббас». Это мнение передается с неустановленным иснадом от ибн Аббаса. «Фахия ка каули та'аля». Эти слова, значит, подобны словам Всевышнего, который сказал: «Йома тарджуфур раджифа», в тот день, когда сотрясется сотрясающееся. «Ва ка каули», а также как слова Всевышнего: «Йома тарджуфуль арду валь джибаль, ва канатиль джибалю кафибам махиля». В тот день, когда сотрясутся земля и горы, и земли будут подобны холмам сыпучего песка, или превратятся в холмы сыпучего песка. «Ва ка каули», а также как слова Всевышнего, который сказал: «Фаида нуфиха фиссур нафхату вахида», когда в рог будет подуто первым дуновением, «Уахумилятил арду валь джибаль», и будут подняты земля и горы, «Фадукката дакката вахида», и все это разобьется одним разом. «Фаяума изиву вакаатиль вакаа», в этот день наступит великое событие. «Фаль арду татазальзаль мин асфалиха, ватандакку джибалуха, ватусаува тилалуха». Говорит, в этот день земля содрогнется и сотрясется, и станет трястись с самого ее низа, а ее горы будут расколоты. Вот усауа тилялюха, а ее холмы и горы будут что сделаны? Будут уравнены с землей. Вот такуну ка'ан сафсафа, и земля превратится в ровную равнину. Ла тара фиха иваджа валя амта, так что ты не увидишь в ней никакой кривизны или углубления. То есть земля будет абсолютно ровной. Как мы разбирали это при разборе одной из сур ранее. Говорили то, что моря высохнут, так что они останутся пустыми, и на их месте, получается, образуются большие огромные ямы, большие огромные овраги, каньоны. Затем будут разбиты горы и растресканы, и превратятся в сыпучие холмы. И эти горы, вот эти вот, то, что образуется после гор, заполнят как раз вот эту вот яму, или эти ямы, которые образовались от ухода воды. То есть на месте морей и на месте океанов вот эти ямы заполнятся как раз горами, которые, что сделают, растрескаются в судный день или перед судным днем. И в итоге получится то, что те участки, которые были морскими участками или океаническими участками, они покроются горами. И эта земля как будто бы поменяется в своих свойствах. То есть на этом месте как будто появится другая земля. А что же касается гор, то этих гор, как мы сказали, не станет, но наружу выйдет земля, которая на данный момент находится под горами. Поэтому и в этих местах тоже земля как будто бы станет какой новой. В итоге сбудутся слова Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля: «Йома тубаддулюл ард», в тот день, когда заменится земля. То есть земля останется той же самой. То есть эти аяты не означают то, что земля станет совсем другой, или ее материя изменится и так далее. Нет. Имеется в виду то, что земля как таковая, планета Земля, останется та же самая, но она заменится в том смысле, что человек, когда увидит ее, не узнает ее, потому что вместо морей и океанов будет неизвестная для него земля, которая раньше когда-то была чем? Горами. А на месте гор будет земля, которая также неизвестна ему. Почему? Потому что она на данный момент не видна ему, не видна человеку и находится под горами. Говорит, видишь, «Ла тара фиха иваджан валя амта», и тогда ты на земле не увидишь никаких углублений или кривизны. То есть земля будет ровная, ка'ан сафсафа, абсолютно уравненной равниной. Говорит, «Уакаля ба'духум», и относительно этого аята есть второе мнение, которое принадлежит также некоторым муфассирам, которые сказали: «Инна хади зальзаля лейсат зальзалятил кияма». Они сказали, вот это вот сотрясение, о котором идет речь в этом аяте, не является сотрясением судного дня. «Ваинна машаратун минашрат иса». Но сказали, это является ничем иным, как одним из признаков судного дня. «Вама тақаддам асваб». Но первое мнение является наиболее верным. Так значит, в чем получилось суть разногласия? Слова Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля: «Иза зульзилятил арду зильзаляха», когда земля сотрясется ее сотрясением,
Ученые тафсира разделились на два мнения. Когда это произойдет? Произойдет ли это до судного дня, так что это можно будет рассматривать как один из признаков судного дня? Или же это произойдет уже в сам непосредственно судный день, и это необходимо будет рассматривать как один из ужасов судного дня? Говорит шейх Баджималь, более верным мнением является мнение о том, что данное сотрясение произойдет не перед судным днем, а уже непосредственно в судный день, при первом дуновении в рог. Говорит, это мнение является наиболее верным. Говорит, وَقَوْلُهُ زِلْزَالَهَا مَصْدَرْ لِلتَّأْكِيد. Что касается слов зильзаляха, то есть ее сотрясением, то это является маздар, то есть сотрясется сотрясением. Как если ты скажешь бежит бегом, так, сел сидением, ходит хождением и тому подобное. Вот эти вот слова хождением, сидением, сотрясением, все это в арабском языке является ничем иным, как маздар, то есть фундаментальным словом, платформенным словом. Говорит, вот в этом аяте также Всевышний Аллах Субхану ва Тааля подтвердил этот аят, усилил его вот этим вот платформенным словом маздар. «Иза зульзилятиль ард» не завершил на этом аят, не сказал, когда сотрясется земля, но сказал «Иза зульзилятиль арду зильзаляха», когда земля сотрясется ее сотрясением. Говорит, «Ваудыфа лиль ард мунасабатан лимуафакати руусиль аи бада». А почему Всевышний Аллах Субхану ва Тааля не сказал просто «когда земля сотрясется сотрясением», но сказал «когда земля сотрясется ее сотрясением»? Говорит, потому что это необходимо для того, чтобы концовки аятов этой суры заканчивались одинаково. Видишь? «Иза зульзилятиль арду зильзалаха, ва ахраджатиль арду аскалаха, ва каля инсану малаха» и так далее. То есть вся сура заканчивается на лаха. Поэтому Всевышний Аллах Субхану ва Тааля закончил первый аят таким же образом. «Иза зульзилятиль арду зильзалаха». Значит, разобрались относительно первого аята этой суры. Что мы поняли из этого? То, что одним из ужасов судного дня будет великое сотрясение земли, с которым не сравнится те землетрясения, которые происходили на земле до этого. И это будет действительно великое событие. Как сказал Всевышний, «Инна зальзалата саати шейун азим». Поистине сотрясение часа, то есть судного дня, является величайшим событием, великим событием, ужасным событием. И узнали, почему Всевышний Аллах Субхану ва Тааля подтвердил это слово словом зильзаль. И указали на то, что мнение о том, что данное сотрясение произойдет до судного дня, в качестве признака судного часа, судного дня, это мнение не является верным. Далее говорит Всевышний Аллах Субхану ва Тааля, что дальше произойдет? «Ваахраджатиль арду афкалаха». То есть в процессе этого сотрясения и содрогания земля выведет все ее тяжести. Так, что подразумевается под тяжестями? В этом вопросе есть три мнения. Первое мнение, что имеется в виду покойников и мертвецов, то есть те люди, которые похоронены в этой земле, когда произойдет вот это вот великое сотрясение земли, все мертвецы окажутся на поверхности земли, будут выброшены землей наверх, на поверхности. Это первое мнение. Второе мнение, то, что земля выбросит свой клад и свои богатства, золото, серебро и тому подобное, все, что имеется в ее недрах, все, что имеется в ней. Все это будет выброшено на землю и станет видным людям. И третье, это мнение Аль-Фарра, который объединил оба этих мнения. И сказал, и это имеется в виду. «Уахраджатиль арду аскалаха», и когда земля выведет ее тяжести имеется в виду как покойников и мертвецов, так и кого? Клад и богатство земли, то есть золото, серебро и тому подобное, что находится на сегодняшний день в недрах земли. И вот это вот третье мнение действительно является верным, так как поддерживается доводами. Говорит, «Айма фи батниха минал амуат валь кунуз». Видишь, шейх Баджамаль говорит, что значит «и выведет земля ее тяжести». То есть то, что внутри ее из покойников, то есть мертвецов, а также кунуз, а также из богатств. Каулихи, это подобно словам Всевышнего, который сказал, «Ваалкат ма фиха ватахаллат». И она, то есть земля, выкинет, выбросит все, что в ней, ватахаллат, и освободится. Вахакаулихи фи ша'нил амуат, и также относительно мертвых людей, покойников, Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сказал, «Ва идал кубуру бу'сират», когда могилы будут бу'сират, то есть перевернуты. Это как раз произойдет во время вот этого вот сотрясения часа. То есть из-за сотрясения земли, из-за этого великого землетрясения, могилы окажутся какими? Бу'сират, то есть перевернутыми. Низ могилы окажется наверху, а верх могилы окажется внизу. А также, как сказал Всевышний, «Афаля я'ламу иза бу'сира ма фил кубур». Разве он не знает, что когда то, что в могилах будет перевернуто, имеется в виду что? Опять-таки имеется в виду покойники. Значит, для чего привел шейх Баджамаль эти аяты? Для того, чтобы указать на то, что мнение о том, что из того, что выбросит и выкинет и выведет земля из своих тяжестей, среди этого покойники, подтверждается другими аятами, в которых об этом упоминает Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. Говорит, «Вафишанил кунуз», а что касается того, что земля вместе с покойниками выбросит наружу и выведет наружу также ее богатство, относительно этого приходит хадис у имама Муслима со слова Абу Хурайра, радийаллаху анху, который сказал, «Каля Расулуллах, саллаллаху алейхи вассалям», сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, «Такиул ард афлаза кабидиха, амсаль аль-устуан мин аль-захаби валь-фидда».
Говорит, то есть придет такое время, когда земля таки, то есть прямой перевод, вытошнит, вырвет, то есть выведет наружу афляз кабидиха, то есть, что называется, плоды ее печени. Имеется в виду то, что внутри ее. Амсаль истуан, то есть подобно столбам, подобно огромным пластам из золота и серебра. Посмотри, то есть земля в судный день выбросит и выкинет и выведет наружу все то, что было внутри ее из золота и серебра, причем это не будет какое-то мелкое количество золота и серебра, нет. Говорит, подобно пластам, подобно платформам, подобно столбам. Говорит, фаяджи улкатель фаякуль фихаза катальту. И тогда подойдет к этому золоту и серебру убийца и скажет, из-за этого я убил. То есть для того, чтобы добиться золота или серебра, я убивал людей. И также придет тот, кто разорвал свои родственные связи из-за дуни, и скажет, указав на это золото и серебро, ради этого я разорвал свои родственные связи. И тогда придет также вор и скажет, из-за этого была отрублена моя рука. То есть из-за того, что я своровал что-то драгоценное имущественное у людей, за это мне отрубили руку. А сейчас все это валяется, никому не нужно на поверхности земли. Говорит, а затем, говорит, они оставят это и не возьмут из него ничего. Почему? А потому что никому в этот день не нужно будет ни золото, ни серебро. И оно не будет иметь какой-либо ценности. Значит, что у нас получилось относительно этого аята? Говорит, «Идан аляфкаль аль-мураду биха алямуат уаль-кунуз лихади ладилля». Значит, под тяжестями, которые выбросит и выведет земля из себя, имеются, говорит, в виду покойники, а также богатство земли. Говорит, на это указывают доводы, которые мы привели выше. «Вакаля аль-инсану малаха». И тогда человек скажет, малаха, что это с ней? В том смысле, что это за земля? Она новая земля, которую я не видел. И что это с ней происходит? Я привык к тому, что земля является какой устойчивой, которая неподвижна и никогда не движется. А тут эта земля, во-первых, новая, такая земля, которую я никогда не видел, и во-вторых, она движется так, как никогда не делала этого раньше. Говорит, значит, вахаля аль-инсану малаха. Вот это малаха истифхам та'аджуб, то есть вопрошение из удивления. То есть человек будет сподвигнут к вопрошанию, не сможет удержать свое вопрошание. Почему? Потому что будет сильно удивлен в этот день. Ай якулю залика мутааджибан мустанкиран амраха. Видишь, то есть в этот день человек воскликнет, удивляясь и не веря своим глазам. Бада маканат карра сакина. Видишь, после того, как он привык к тому, что земля является устойчивой, твердой, сабита, то есть ля татахаррак, которая не производит никаких движений, валя таттариб, и не двигается, он увидит эту землю, что она двигается и приходит в сотрясение и трясется ужасным сотрясением. Теперь у ученых тафсира возникло разногласие. Кто подразумевается под человеком в этом аяте? И тогда скажет человек, что это с ней. Кто имеется в виду под человеком? Имеется в виду вообще род человеческий, то есть каждый человек, вообще люди. Амель кафир дуналь му'мин. И второе мнение, или имеется в виду здесь только неверующие люди, но не имеется в виду верующие люди. Ихтулифа физалика. Говорит, в этом вопросе есть разногласия среди муфассиров, среди ученых тафсира. Фаруи ан ибн Аббас, анналь мурад биль инсан аль кафир. Говорит, первое мнение передается от ибн Аббаса, но с ним установленным иснадом. То, что под человеком здесь имеется в виду именно неверный, именно неверующий человек. Говорит, валлахируль аят, аля анналь мурада бихиль джинс. Но, говорит, внешне эти аяты указывают на то, что под человеком в этом аяте имеется в виду именно кто? Род человеческий, то есть любой человек, а не только неверный. Далялатан аля шиддатиль хауль. И это указывает на серьезность ужаса судного дня. То есть так, что даже верующие люди, которые вообще осведомлены были в их жизни о том, что произойдет вот это вот великое сотрясение, читали эту суру и знали о ней, несмотря на это, даже они придут в удивление от того, как это происходит и каким ужасом сопровождается. Уазым аль-мауқиф, видишь, потому что говорит, это событие будет действительно впечатляющим. Видишь, когда люди воскреснут из своих могил и выйдут из своих могил, они увидят землю не такой, какой она была, когда они эту землю покидали. Говорит, аллати арифунаха мин кабл. Видишь, они увидят землю не такую, которую они знали ранее. Лянна татабаддуля сифат. Потому что она поменяется в своих качествах. Как мы говорили ранее в начале урока, не имеется в виду поменяется абсолютно так, что это будет вообще другая Земля или вообще другая планета. Нет, имеется в виду то, что планета будет одна и та же, Земля будет одна и та же, но она заменится в свойствах. Потому что места от
морей и океанов заполнится землей от гор, участками земли от гор, а соответственно освободится та земля, которая на сегодняшний день находится под горами. Поэтому в итоге человек не узнает землю, на которую он воскреснет и выйдет из могилы. Говорит Каля Тааля, как сказал Всевышний, «Яума тубаддулю ал-ард, гайра ал-арды вас-самават». В тот день, когда земля заменится другой землей, а также небеса. Фаин киля каулюху иза зульзилат. Это то, что касалось вот этого вот следующего аята в нашей суре, третьего аята. «Вакаля л'инсану малаха». И тогда человек скажет, что это с ней. С этим также, иншаллах, разобрались. Значит, почему он такое заявление сделает? Из удивления и из его впечатление, когда он будет сильно впечатлен от того, что происходит. Потому что, во-первых, он привык к тому, что Земля ровная, и привык к одному виду Земли. Здесь же то, что Земля устойчивая, неподвижная, и привык к одной форме, к одному образу Земли. И вместе с этим он увидит совсем другой образ Земли, во-первых, и во-вторых, он увидит то, что она сотрясается великим сотрясением и совсем не является какой устоявшейся твердой. Это первое. Второе, кто имеется в виду под человеком? Под человеком имеется в виду род человеческий, то есть любой человек, а не только неверующие из людей. И что касается вопроса о том, что значит замена земли, этот вопрос также уже подробно разъяснили. Вот это вот то, что необходимо было сегодня разобрать, и следующий аят, его разбор является довольно длинным. То есть, если сегодня мы его возьмем, то на завтра останется, как мы сказали, урок совсем короткий. Если же мы его сегодня не возьмем, то разберем, иншаллах, завтра, и завтра будет урок средней длины биизнилля. Поэтому давайте сегодня на этом завершим, и далее будем читать завтра, иншаллах. Субханакаллахумма бихамдик. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفر الله وأتوب إليه. Бисмилля, алхамдулилля, салату ассаламу аля расулилля, ва аля али ва асхаби ва ман валя маба. Продолжаем разбор суры Аз-Зальзаля, то есть сотрясение. Первый сегодняшний аят, это слова Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, который говорит: «Яумаидин тухаддису ахбараха». В этот день она известит о ее известиях, о ее рассказах. То есть имеется в виду земля в этот день, в судный день, расскажет о том, что происходило на ней из добра и зла. Ай физалика льем тухаддису ал-ард бима амиля ал-амилун аля захиха. То есть в этот день земля расскажет о том, что делали люди и что делали творения на ней. Баянан лиль адль ва адами зульм. Это для того, чтобы восстановилась справедливость и не получилось какой-либо несправедливости. Фаташхаду ал-ард аля куллин ман кан алиха бима амиля мин хайрин ау шар. Земля засвидетельствует за каждого, кто совершал на ней какие-либо поступки из блага или зла. Баль ва ташхаду джаварих аль-инсан ва джулудуху. Более того, не только земля будет свидетельствовать в судный день за человека или против него, но даже джаварих аль-инсан, даже органы тела человека и даже его кожи будут свидетельствовать о нем. Каля Тааля, как сказал Всевышний: «Яума ташхаду алейхим альсинатухум ва айдихим ва арджулюхум бима кану ямалун». В этот день, когда засвидетельствуют против них их же языки, их же руки и их же ноги о том, что они совершали. Вакаля Субхана, и также сказал Всевышний: «Аль-яума нахтиму аля афуаихим». В тот день мы запечатаем их рты, «Ватукаллимуна айдихим, ваташхаду арджулюхум, бима кану яксибун». И заговорят с нами их руки, а также засвидетельствуют их ноги, что они приобретали, то есть, что они творили и то, что они совершали. Вакаля азза ваджаль, и также сказал Всевышний Аллах Субхану ва Тааля: «Хатта ида ма джауха, шахида алейхим сам'ухум, ва абсарухум, ва джулудухум, бима кану ямалун». Когда же они явятся, то засвидетельствуют против них их слух, а также их зрение, а также их кожа о том, что они совершали. Фахинаха вакад كشفت أمورهم وكان الشاهد عليهم من أنفسهم ولا محيد لهم ولا مخرج ولا مفر يرجعون إلى معاتبتها. Говорит, и в этот день, когда раскроются секреты человека, и свидетели выйдут против него, из него же самого, то есть имеется в виду его руки, его ноги, его кожа, будут свидетельствовать против него же самого, и человек не сможет сбежать от этого расчета и от этого свидетельства. Каждый человек начнет, что делать муатаба, то есть порицать свою же собственную душу, свои же собственные органы тела, и скажет: «Вакалю ли джулудихим, лима шахидтум алейна». И тогда они скажут своей же коже: «Почему вы свидетельствовали против нас же самих?» Ай ванахну матта'накум фид дунья, ва ма ка'на фима вакана фи, илля ли казди тамти'икум рахатикум. То есть человек как бы удивится и будет вопрошать и скажет: все грехи, которые мы совершали как раз для того, чтобы доставить удовольствие вам, то есть рукам, ногам, коже и тому подобное, и вместо благодарности, что называется в кавычках, так за это вы свидетельствовали против нас. Но тогда они, то есть органы тела и кожа, скажут:
Заставил нас говорить об этом Всевышний Аллах, тот, который наделяет речью всякую вещь. Он создал вас в первый раз, и к нему вы вернетесь. Вафи Сахихи Муслим, и у имама Муслима приходится слово Абу Хурайры, радийаллаху анху, хадис. Калу о том, что люди сказали: «Я Расулаллах, халь нара Раббана йоум аль-кияма, о посланник Аллаха, увидим ли мы нашего Господа в судный день?» Каля халь тударруна фи руэти шамс фи захира лейсат фи сахаба. Тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, задал им встречный вопрос и сказал: «Составляет ли вам какую-либо сложность взглянуть на солнце и увидеть его, когда смотрите на солнце фи захира в полдень лейсат фи сахаба, так, что нет вокруг него облаков?» Имеется в виду: «Калу ля», люди сказали: «Нет», то есть солнце прекрасно видно. Каля халь тударруна фи руэти аль-камар лейлат аль-бадр лейса фи сахаба. Тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, спросил людей и сказал: «А составляет ли вам какую-либо сложность посмотреть на луну в ночь полнолуния, так что на небесах нет ничего из облаков?» Калу ля, и тогда люди сказали вновь: «Нет». Каля фаваллади нафси биядихи ля тударруна фи руэти раббикум илля кама тударруна фи руэти ахадихима. И тогда пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Я клянусь тем, чьей длани моя душа, вы не будете испытывать никакой сложности в том, чтобы посмотреть на вашего Господа, так же, как вы не испытываете никакой сложности для того, чтобы посмотреть на эти предметы, о которых говорилось выше, то есть солнце и луну». Каля фаялкал абда фаякуль айфуль алям укримка ва усауидка ва узауичка. И тогда Всевышний Аллах Субхану ва Тааля встретит раба в судный день и скажет ему: айфуль, то есть айфулян, то есть о такой-то, разве я не почтил тебя, разве я не сделал тебя главой, разве я не женил тебя, ва усаххиру лака аль-хайля валь-ибель, разве я не починил тебе коней, лошадей, а также верблюдов, ва азарака тараас ва тарба, разве я не оставил тебя тараас ва тарба, то есть жить полноценно и главенствовать. Фаякулю баля, и тогда человек скажет: да, о мой Господь. Каль фаякуль афавананта аннака мулакия, и тогда Всевышний Аллах Субхану ва Тааля скажет: считал ли ты, что ты встретишь меня, верил ли ты во встречу со мной? Фаякулю ля, и тогда человек скажет: нет. Фаякуль фаинни ансака кама наситани, и тогда Всевышний Аллах Субхану ва Тааля скажет: поистине я забываю тебя так же, как ты когда-то забыл меня. Затем встретит Всевышний Аллах Субхану ва Тааля второго человека, и с ним произойдет точно такой же разговор. Говорит сумма янки салис, и затем он встретит третьего человека, фаякулю ля, и скажет ему мислазалик, подобное же, то есть задаст ему подобный же вопрос. Фаякуль я раб аманту бик, и тогда этот человек, как у нас далее придет по хадису, а он будет кем? Лицемером, скажет: о мой Господь, аманту бик, я уверовал в тебя, оби китабика, оби русулик, и в твою книгу, и в твоих посланников, васаллайту, васумту, ватасаддахту, я совершал намаз, я держал уразу, то есть держал пост, ватасаддахту, и раздавал милостыню. Ваюсни бихайр масата, и человек начнет расхваливать себя, насколько он сможет. Фаякулю хахуна идан, и тогда Всевышний Аллах Субхану ва Тааля скажет: тогда ты отойди в эту сторону. Каля сумма юкалю ля, затем ему будет сказано: аль-ан набаасу шахидана алейк, сейчас мы выведем против тебя наших свидетелей. Фаятафаккар фи нафсихи ман заллади яшхаду алейя, и тогда человек начнет размышлять и прокручивать в своей голове: кто может свидетельствовать против меня. Фаюхтаму аляфи, и тогда его рот будет запечатан. Ваюкалю ли фахидихи ва лахмихи ва изламихи интаки, и будет сказано его фахид, то есть его бедрам, а также его мясу, а также его костям, интаки, то есть разговаривайте, говорите. Фатантых фахидуху ва лахмуху ва изламуху би'амалих, и тогда его бедра, а также его мясо, а также его кости будут рассказывать Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля о том, какие дела совершал этот человек. Вазалика лию'зара мин нафси, говорит это для того, чтобы у него, то есть у этого человека, не осталось никаких оправданий перед Всевышним Аллахом Субхану ва Тааля, потому что Всевышний не приведет против него каких-то чужих свидетелей, но против него свидетельствовать будет его же тело, его же органы тела. Вазалика аль-мунафик, вазалика аллади ясхатуллах алей, говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, это и будет лицемер, на которого разгневается Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. Зачем привел шейх Баджамаль этот хадис? То есть для того, чтобы указать на то, что в судный день против человека будут свидетельствовать не только земля, но и его органы тела. Ванахуйха Ананас, радийаллаху анху. Подобный же хадис приходит от Анаса ибн Малика, радийаллаху анху, который сказал: «Кунна анна Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям фадахик». Однажды мы были у посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, и он засмеялся. Факаль, халь тадруна мимма адхак, и тогда он сказал: знаете ли вы, по какой причине я смеюсь? Кульна Аллаху ва Расулю а'лам, и тогда мы сказали: Аллах и его посланник знают об этом лучше. Та'аля мин мухатабатил абди рабба, говорит: я смеюсь над тем, как человек будет общаться со своим Господом в судный день. Якули будет говорить: «Я раб, алям туджирни мин аль-зульм, о мой Господь, разве ты не обещал мне, что не причинишь мне никакой несправедливости?» Аль якулю бада, и тогда Всевышний Аллах Субхану ва Тааля скажет: да, действительно, я обещал это. Аль фаякуль фаинни ла уджизу аля нафси илля шахидан минни, и тогда человек скажет: я не разрешаю против себя свидетельствовать кому-либо, кроме меня самого. Аль фаякуль кафа би нафсика льюма алейка шахида, и тогда Всевышний Аллах Субхану ва Тааля скажет: достаточно тебя самого, против тебя же сегодня свидетеля. Кирам катибина шухуда, а также ангелов благородных, которые записывали твои благие дела в качестве свидетелей. Каля фаюхтаму
юджма'ля фих. Тогда, говорит, будет запечатан его рот, фаюкалю ли арканихи интыки. И сказано будет его органам тела интыки, то есть произноси. Каля фатантык би'амалихи. И тогда его органы тела будут произносить и рассказывать о том, какие дела он совершал. Каля сумма юхалля бейнаху бейнал калям. А затем этому человеку освободят его рот и дадут ему говорить. Фаякули, тогда он скажет своим же органам тела: бу'дан лакунна васухка. Фаанкунна кунту унадыль, то есть, да отдалитесь вы от меня. Фаанкунна кунту унадыль, я и собирался защищать только лишь вас. То есть я собирался защищать именно вас, а вы же засвидетельствовали против меня. Что же касается самого аята, говорит Вахадрау Ахмад от Тирмизи, передает имам Ахмад, а также от Тирмизи, Вагайрухума, а также другие авторы сборников, хадис ан-юфассируль ая мин хадис Аби Хурайра радийаллаху ан, хадис Абу Хурайры, который разъясняет наш этот конкретный аят. Каля о том, что Абу Хурайра сказал: Каля Расулуллахи саллаллаху алейхи вассаляма яумаидин тухаддису ахбараха ва каль. Говорит посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассаляма, прочитал наш вот этот вот аят: в тот день она известит о своих известиях и сказал: Атадрудна ма ахбаруха. Сказал: знаете ли вы, что имеется в виду под ее известиями? Каля Аллаху ва расулю алям. И тогда люди сказали: Аллах и его посланник знают об этом лучше. Каля фа инна ахбараха ан ташхада аля кулли абдин ау ама бима амиля аля захриха. Пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: известие земли — это то, о чем она будет свидетельствовать относительно каждого человека из мужчины и женщины, о том, что они совершали на ней. Ан такуль амиля каза ва каза йома каза каза. Она будет говорить: такой-то поступил так-то так-то в такой-то день. Каля фа хади ахбаруха. Это и есть ее известие. Лякину хадисун даиф. Говорит шейх Баджамаль, но этот хадис является слабым. Мадаруху аля Яхья ибн Аби Сулейман аль-Мадани. Этот хадис строится на цепочке передатчиков, на иснаде, который крутится вокруг Яхьи ибн Аби Сулеймана аль-Мадани. Угу даиф мункаруль хадис. Но он является слабым, его хадисы являются отвергаемыми. Вахраджа ат-Табарани фил Кабир ан Раби'a аль-Джураши. Говорит, и подобный же хадис приходит у ат-Табарани в его книге Му'джам аль-Кабир со слов Раби'a аль-Джураши. Ваху мухталифун фи сухбатих. Но относительно его сподвижничества есть разногласия, то есть был ли он сподвижником или нет. О том, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Истакиму ван ни'имма ин истакамтум ва хафизу аля аль-вуду». Говорит пророк саллаллаху алейхи вассалям: идите по прямому пути, и как же будет прекрасно, если вы будете идти по нему. «Вахафилу аля луду», старайтесь оберегать ваши малые омовения, «фаинна хайра амаликум ас-сала», потому что наилучшее ваше деяние – это совершение молитвы. «Ватахаффаду мин аль-ард, фаиннаха уммукум», и также оберегайтесь и защищайтесь от земли, ведь она является вашей матерью. «Ваинну алейса мин ахадин аамиля алейя хайран ва шарра, илля вахия мухбира», и кто бы не совершил на ней чего-либо из добра или зла, она непременно об этом сообщит. Вафисанади ибн Лахия, лаиф. Но этот хадис тоже является слабым. В его иснаде Абдулла ибн Лахия слабый передачи. Вандин маджи бисанадин захиру сиха, илля анна сахих вакфу, валь мауқуф лау хукм ар-рафа. Но относительно этого аята все же есть хадис, который приводится у Ибн Маджи, и его иснад внешне является достоверным. Но более верно то, что это не слова пророка, саллаллаху алейхи вассалям, а слова сподвижника, а конкретно Ибн Мас'уда радийаллаху ан. Но подобные вещи не говорятся от себя, поэтому Ибн Мас'уд не мог слышать этого ни от кого, кроме как от посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. О том, что пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Иза кана аджалу ахадикум би ард, ва усабатху илейя аль-хаджа, фа иза балага ахса асарихи, кабадаху Аллах субхана». То есть, когда один из вас, у него будет определенная нужда относительно земли, и Всевышний Аллах субхану ва тааля заберет его в конце его жизни, фатакулю аль-ард йом аль-кияма. Тогда земля в судный день будет свидетельствовать о нем и говорить: «Рабби хада мастаудатани», о Аллах, о мой Господь, это то, что ты поместил в меня, то есть то, ответственность чего ты мне передал. Васабата фил Бухари мин хадис Аби Саида аль-Худри. И приходит также с установленным иснадом у имама аль-Бухари со слов Абу Саида аль-Худри, который сказал: «Сами'ату Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалям якуль». Я слышал, как посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: «Ла ясма'у мада саут аль-муаззин джиннун вала инсун вала шей». Говорит, как бы далеко не был слышен голос муаззина, и кто бы его не услышал из джиннов, а также людей, а также любой вещи, илля шахида лаху йом аль-кияма, кроме как обязательно будет свидетельствовать за него в судный день. То есть из этого хадиса тоже берется то, что земля будет свидетельствовать за этого муаззина о том, что он произносил азан. فهذه الأدلة بمجموعها تدل على أن الأرض تخبر عما عمله العاملون على ظاهرها. Говорит, все эти вышеперечисленные хадисы вместе, то есть каждый, в некоторых из них есть слабость, некоторые не так явны в нашем вопросе, но, говорит, если собрать все эти хадисы вместе, то можно сделать вывод о том, что известие земли – это не что иное, как поступки людей, которые ходили по ней и совершали на ней свои действия, свои деяния. Вакаулюху, также слова Всевышнего Аллаха субхану ва тааля: «Яумаидин тухаддису ахбараха», тот день она будет рассказывать о своих известиях, ухтулифа фиха аля саласати акваль. Говорит, в этом аяте, или относительно этого аята, есть три мнения. Аль-ауаль ма каддамнаху. Первое мнение – это то, о котором
котором мы говорили, وَهُوَ أَن تُحَدِّثَ بِمَا عَمِلَ عَلَيْهَا الْعَامِلُونَ, то есть который заключается в том, что известие земли – это известие о том, что делали на ней люди. Сахан Муджахид. Это первое мнение пришло достоверным иснадом от Муджахида, от Суфьяна ат-Саури, от Ибн Заида, и говорит, это мнение поддерживается доводами. Ат-Сани тухаддису ай тухриджу ма фи батниха иля захриха. Второе мнение, то, что под этим имеется в виду, что она выкинет и выложит то, что у нее внутри, наружу. Руя ан Саид ибн Джубейр. Это мнение передается с неустановленным иснадом от Саида ибн Джубейра. Это второе мнение будет чем? Повторением. То есть уже прошлые слова Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, где он говорил: «Уахраджатиль арду аскаляха», и тогда земля выкинет, выложит, выдаст все, что внутри ее, как мы говорили, из покойников, а также из сокровищ. Вот это вот второе мнение относительно аята «Яума изин тухаддису ахбараха» подобно этому мнению. То есть и в этот день она расскажет о своих известиях. Пришло второе мнение у ученых, то, что имеется в виду, опять-таки выложит то, что внутри ее, наружу. Но это мнение не является верным. Почему? Потому что иначе будет повторение, то есть будет один и тот же смысл повторяться в одном аяте без какой-либо нужды к этому. Асалиф и третье мнение, анна тухаддису би қиями саа иза қали л-инсану ма лаха. Третье мнение, то, что под известиями земли имеется в виду то, что земля сообщит людям о том, что наступил судный день, после того, как они начнут вопрошать ма лаха, что это с ней, как приходило в начале суры, ва қали л-инсану ма лаха, и тогда человек заявит и скажет, что это с ней. Некоторые из ученых сказали, земля скажет, это наступление судного дня, то есть пришел судный день. Это и есть ее известие, о котором говорится в этом аяте. Говорит Руй ан ибн Мас'уд. Это мнение передается с недостоверным, с неустановленным иснадом от Ибн Мас'уда. Фатухбир анна амра дунья кад инкала. Говорит, земля сообщит людям о том, что дунья на этом завершилась, у амра аль-ахирати кад ата. И то, что пришло дело следующей жизни. То, что пришла следующая, наступила следующая жизнь. Значит, сколько у нас получилось мнений в этом аяте? Относительно этого аята получилось 3 мнения. Что значит земля расскажет о своих новостях, расскажет о своих известиях? Некоторые сказали, имеется в виду, земля поведает о том, что творили на ней люди, мужчины и женщины, из поступков. Вторые сказали, имеется в виду, выбросит все, что в ней из сокровищ и покойников. Третьи сказали, имеется в виду, сообщит людям о том, что наступил судный день, а дунья закончилась. В ответ им на их вопрошание о том, что это происходит с землей. С этим разобрались. Говорит в хадисе аби ахбариха саласа акуаль закараха аль-Куртуби. Что касается того, как понять то, что земля будет рассказывать о своих известиях, то есть как это будет происходить, относительно этого, говорит, есть также 3 мнения, которые привел аль-Куртуби. Ахадуха, первое мнение, анна Аллах та'аля яклибуха хайванан натыкан фататакалламу бизалик. Первое мнение состоит в том, что Всевышний Аллах Субхану ва Тааля превратит землю в животное. То есть земля превратится в животное, способное разговаривать. И тогда вот эта вот земля, то есть уже превращенная в животное, начнет говорить о своих известиях. Асани, второе мнение, анну якуну минха баян якуму макам аль-калям. То, что под разговором и под известием земли не имеется в виду разговор, который возможно услышать, но имеется в виду какое-то внушение, которое будет понятно окружающим, без произнесения слов. Вада мухалиф ля захир аль-Кур'ан. Говорит, это второе мнение противоречит явному слову Корана, то есть Всевышний Аллах Субхану ва Тааля в Коране, что сказал? В этот день тухаддису, она будет извещать, она будет говорить о своих известиях. То есть отсюда понимается то, что она именно будет произносить слова, а не просто будет делать какие-то другие виды внушений. Ас-салис и третье мнение, анна Аллах Тааля юхдису фи аль-калям бимаша. То, что Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сделает так, что земля заговорит. Как это будет происходить, одному Аллаху Субхану ва Тааля известно лучше. Ваху салам. И это мнение является правильным, является более верным. Так же, как пришло у нас в хадисах, которые мы приводили ранее, о том, что в судный день против человека будут извещать и будут свидетельствовать его же кожа, его кости, его бедра, его мясо и тому подобное. Так же, как они будут способны, окажутся способны на разговор, так же и земля окажется способной на разговор. И совсем не обязательно превращать ее для этого в животное, или совсем не обязательно говорить о том, что она будет изъясняться каким-то другим образом, а не разговором. Видишь, вагайру яхтаджу иля далиль. Первые 2 мнения нуждаются в доводе. Более того, первое мнение нуждается в доводе, а второе явно противоречит тому, что сказано в самом же Коране. وَقَدْ تَقَدَّمَ أَنَّ الْأَيْدِي وَالْأَرْجُلِ تَتَحَدَّثُ فَغَيْرُهَا كَذَلِكَ يَتَحَدَّثُ بِمَا شَاءَ اللَّهُ. Видишь, ранее, говорит, мы уже говорили о том, что руки и ноги будут разговаривать и произносить речь. И также говорит, что мы можем сказать, что и земля будет произносить речь так, как пожелает это Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. Валлаху аля кулли шейин кадир. И Всевышний Аллах Субхану ва Тааля на всякую вещь способен.
Факад сабата фи Муслим ан Джабир ибн Самура, потому что пришло с установленным иснадом у имама Муслима со слов Джабира ибн Самуры о том, что посланник Аллаха саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Инни ла арифу хаджаран би Макка, кан юсаллиму алейя кабля ан убаас, инни ла арифу аль-ан». Пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Я знаю один из камней в Мекке, который давал мне салям еще до того, как я стал пророком. Я знаю о нем до сих пор», то есть я знаю его до сих пор. Видишь, в этом хадисе указание на то, что камень давал пророку саллаллаху алейхи вассалям салям. А как дается салям? Салям дается произнесением слов, речью, которую возможно услышать. То же самое и земля будет произносить речь, которую будут слышать люди, и она будет этим самым извещать о своих известиях, о своих новостях. Это так, как пожелает Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. Значит, что у нас получилось? Получилось то, что в вопросе о том, как земля будет говорить, три мнения. Первые сказали то, что она превратится в животное и будет произносить речь так же, как говорят животные. Это мнение не является верным. Второе, то, что земля будет внушать свои известия каким-то другим образом, не произнося речей и слов, которые можно было бы услышать. Это мнение также не является верным. И третье мнение, то, что земля будет разговаривать так же, как происходит обычный разговор. Имеется в виду словами, буквами и звуками, так что их будет слышно, и люди будут этот разговор слышать. Как это будет происходить, известно одному Всевышнему Аллаху Субхану ва Тааля. В довод на это то, что пророк саллаллаху алейхи вассалям сказал: «Я слышал или я знаю камень, который давал мне салям еще до того, как я стал пророком». وقال تعالى في شأن السماء والأرض. И то же самое Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сказал о небесах и земле: قالتا آتينا طائعين. Они сказали, то есть небеса и земля, мы приходим подчиненными. Видишь, тоже высказали эти слова. Хадис Убады ибн Самит, а также хадис Убады ибн Самита, который приходит у Абу Дауда с хорошим иснадом, но у него есть несколько других иснадов, которые доводят этот иснад до уровня достоверного. Анна Аллаха каля лил калям, то, что Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сказал перу, то есть когда творил небеса и землю перед этим. Каля лил калям уктуб, сказал перу запиши. Каля ма актубу я раб, и тогда перо сказала: что мне записать, о Господь? Каля уктуб ма хуа каин иля киями саа, запиши все, что будет происходить до самого судного дня. Видишь, в этом хадисе также приходит довод на то, что разговаривать было способно перо. То есть в основе своей перо разговаривает или нет? Не разговаривает. Но если Всевышний Аллах Субхану ва Тааля пожелает, то он может наделить способностью разговаривать и даром речи любое существо, любое творение. Так же, как пришло в аяте, который мы зачитывали раньше. Они сказали, то есть кожа человека скажет: «Калу антакана Аллах, аллади антака кулля шей». Они скажут: дар речи нам придал и наделил им Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. Так же, как он наделил этим даром речи всякую вещь. Теперь, иншаллах, никаких проблем с этим, с пониманием этого аята не осталось. Земля будет извещать о своих известиях, то есть произносить это речью, которую мы сможем услышать, и она будет производиться буквами и звуками, словами. Говорит далее Всевышний Аллах Субхану ва Тааля: «Би анна раббака ауха лаха». То есть, и это произойдет соизволение Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. То есть, имеется в виду, земля будет извещать о своих новостях, не просто так, но соизволение Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Заранее скажем, что относительно этого аята также произошло разногласие у муфассиров. Что значит «Би анна раббака ауха лаха»? Говорит: «Ай анна тухаддис ахбараха би изни раббиха ва амрихи». Видишь, более верное мнение состоит в том, что земля будет говорить о своих новостях и извещать о них согласно разрешению на это от Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля и по его приказу. وَقَوْلُ أَوْحَى لَهَا أَيْ إِلَيْهَا. А что касается «ауха лаха», то есть «бианна роббака ауха лаха», если переводить прямым переводом, то можно подумать, что речь идет о чем? «Бианна роббака ауха лаха», то есть земля будет извещать о своих известиях согласно тому, что открыл ей в откровении Аллах. Но это понимание не является верным. Руя ан Икрима. Это первое мнение, то есть о том, что имеется в виду, земля будет извещать о своих известиях соизволения Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, с его разрешения и по его приказу. Это первое мнение передается с недостоверным иснадом от Икримы. Вакаля ауха лаха амараха. Второе мнение, то, что ауха лаха, то есть приказал ей, то есть на основании приказа от своего Господа. Сабата ан Муджахид. Это мнение пришло с установленным иснадом от Муджахида. Это мнение похоже на мнение первое. Вакиля сахараха закарава аль-Куртуби. Следующее мнение сахараха, то есть имеется в виду под влиянием от Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, под подчинением его. Земля будет что делать? Земля будет рассказывать о своих известиях. Закарох аль-Куртуби. Это мнение упомянул аль-Куртуби. Кали ибн Касир, но ибн Касир сказал: «Ваззахир анна хада мудамман, бима'на азина лаха». Говорит, более верное мнение состоит в том, что здесь присутствует понятие баляга, то есть понятие красноречия, которое называется тадмин. Тадмин — это когда определенный глагол в арабском языке, который несет определенное значение, по причине того, что он приходит с несвойственным ему предлогом, он меняет смысл. Кто он? То есть вот это вот слово меняет смысл.
как, допустим, слова Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля «Яшрабу биха ибадуллах» будут напиваться из него, из этих источников рабы Аллаха. Так, что такое «яшрабу биха»? Обычно в арабском языке глагол «яшрабу» не приходит с предлогом «би». Не говорится «ана шарипту бишай», я выпил с чаем. Нет, но говорится «ана шарипту шай», я выпил чай. Или «ана шарипту кахва», я выпил кофе. Предлог «ба» не приходит с глаголом «яшрабу». Поэтому ученые сказали, если глагол приходит с несвойственным ему предлогом, то он меняет смысл, то есть этот глагол, и берет смысл того слова, которое обычно приходит с таким глаголом. «Яшрабу биха», то есть «яруа биха», насыщается им, насыщается водой из этого источника. Значит, вот этот вот аят «яшрабу биха ибадуллах» неправильно перевести «пьют из него рабы Аллаха», но правильно перевести «насыщаются из него рабы Аллаха». То же самое здесь. Сказал «бианна роббака ауха ляха», то есть в арабском языке глагол ауха не приходит с чем? С предлогом ля, ли, ляха. Но приходит с каким предлогом? Приходит с предлогом иля. То есть ауха илейхи. А раз здесь слово ауха пришло с несвойственным предлогом ляха, говорит Ибн Касир, значит более правильное мнение состоит в том, что значение глагола ауха меняется на другое. И оно уже несет значение какое? Азина. Разрешил, позволил. Ауха ляха, то есть азина ляха. Азина ляха ва амараха. То есть разрешил ей и приказал ей. Это имеется в виду в этом аяте. Значит, что у нас пришло? «Бианна роббака аухалаха», то есть земля будет извещать о своих известиях с разрешения и согласия ее Господа, а не сама по себе. Говорит, здесь необходимо упомянуть о том, что есть еще и второе мнение у ученых тафсира относительно этих аятов. Говорит, «Сахан Муджахид», пришло с достоверным иснадом от Муджахида, «Анналь ма'на ихрадж аль-азкаль кана би амрилля». То, что вот эти вот слова Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля «Бианна роббака аухалаха» относятся не к предыдущему аяту, то есть к словам Всевышнего «Йоума изин тухаддису ахбараха», но к аятам, которые пришли до этого, к словам Аллаха «Ва ахраджатиль арду аскалаха», то есть и выбросит земля, выведет наружу земля свои тяжести. Значит, что у нас получилось? Смотри, то есть основное мнение относительно этих аятов, то, что эти аяты необходимо понимать так. «Йоума изин тухаддису ахбараха», в этот день земля будет извещать о своих новостях, о своих известиях. На каком основании, то есть на какой платформе она будет это делать? «Бианна роббака аухалаха», на основании того, что ее Господь разрешил ей это сделать. А вот от Муджахида с достоверным иснадом пришло второе мнение. То, что на основании разрешения от ее Господа, имеется в виду, она выбросит те тяжести, которые в ней, выведет их наружу на основании разрешения от их Господа. Значит, получилось два мнения. Каким аятом направлен вот этот вот аят? На основании разрешения от ее Господа она заговорит и будет извещать о своих известиях, или имеется в виду на основании разрешения от своего Господа она будет что делать? Будет выбрасывать из себя те тяжести, которые в ней, то есть покойников, а также сокровища. Видишь, два мнения есть. Говорит «Валяу кил инналь ая амма фи анна тухридж ма фи батниха ва тухаддису бима умиля аля захиха би амри раббиха лакана хасана из ла танафи байнухума валлаху алям». Говорит шейх Баджамаль, а тут можно привести еще и третье мнение. То, что и то произойдет соизволение Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля. Говорит, это мнение тоже является довольно аргументированным, довольно сильным. То, что как выбрасывание, выведение наружу тяжести земли, также и извещение о новостях, о своих, которые будет делать земля. Все это земля будет делать соизволение ее Господа и с его разрешением. Теперь, иншаллах, эти аяты стали ясны и понятны. Теперь следующие слова Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, который говорит: «Яумайзин ястурун насу аштата льюрау а'малахум». В тот день люди разойдутся аштата, то есть в тот день люди разойдутся различными группами, различными классами, что называется, для того, чтобы увидеть награду или наказание за свои дела. Ай йоман кияма ярджиун нас ан мауқиф аль-хисаб аштата. То есть в судный день люди разойдутся с места расчета, то есть уже после расчета, после того, как каждый свой расчет получит, яздурун нас. Люди разойдутся с этого места аштатан, то есть анва снафа, то есть видами и сообществами. Анваан видами, то есть верующие, неверные, лицемеры. Люди после получения своего расчета отойдут от расчета в трех видах. Человек будет либо верующим, другой будет неверующим, третий будет каким? Третий будет лицемером. Аснаф, то есть сообществами, как понять? То есть уже еще отдельное деление внутри этих видов. То есть среди, допустим, верующих будут те, которые опередили других в благих делах, будут срединные, а будут те, которые грешили, и те, которые совершали несправедливость против себя. То же самое среди неверующих. Неверующие не все одинаковые. Среди них будут те, которые просто отвернулись от религии, будут те, которые не просто отвернулись, но враждовали против религии и тому подобное. То же самое среди лицемеров. Говорит: «Лиюрау джаза амалаху».
То есть, что значит лиюрау? Для того, чтобы увидеть свои дела. Имеется в виду для того, чтобы увидеть награду или наоборот возмездие за свои дела. Имма иля джанна ва имма иля нар. Куда они отправятся, разойдутся? Они отправятся либо в рай, либо в ад. То есть часть людей отправится в рай, а часть людей отправится в ад. Вакиля аль-аят фиха тақдиму ва та'хир. А некоторые из ученых сказали то, что в этих аятах есть тақдим ва та'хир. То есть переведение некоторого смысла вперед, а некоторого наоборот назад. То есть словесно все приходит по порядку, а смысл наоборот приходит. То есть имеется в виду лянна ру'ят аль-амаль такуда кабля духуль аль-джанна ван нар. То есть имеется в виду то, что люди разойдутся именно для того, чтобы увидеть свои дела. То есть, смотри, первое же мнение какое было? То, что люди разойдутся аштатан группами и сообществами, то есть с места расчета. То есть после того, как уже будут рассчитаны, они разойдутся для того, чтобы увидеть уже что? Возмездие или награду за свои дела. А второе мнение, что это еще до того, как будут люди рассчитаны. Имеется в виду, люди разойдутся группами и общинами и пойдут на место расчета для того, чтобы увидеть свои дела. Это второе мнение. Говорит, وَقِيلَ يَرْجِعُ النَّاسِ عَنْ مَوْقِفِ الْحِسَابِ أَشْتَاتًا أَيْ فِرَقًا إِمَّا إِلَى الْجَنَّةِ وَإِمَّا إِلَى النَّارِ. И некоторые также сказали то, что люди يَرْجِعُ النَّاسِ عَنْ مَوْقِفِ الْحِسَابِ, то, что они вернутся от места расчета аштатан, группами. Имеется в виду, что значит группами? То есть не группами, лицемерами, верующими или неверующими, а также теми, которые ас-сабиқун, то есть опередили друг друга в своих делах, или срединными, или теми, которые причиняли несправедливость сами себе. Нет, некоторые сказали, что под аштата имеется в виду две группы, то есть группами имеется в виду либо группа в рай, либо группа в ад. Калу Ибн Джарир, это мнение высказал Ибн Джарир. Как это пришло в словах Аллаха, وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يَوْمَئِذٍ يَتَفَرَّقُونَ. И когда день наступит, то есть когда наступит судный день, судный час, в этот день люди ятафарракун, разделятся. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ فِي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ. Что касается тех, которые уверовали и совершали благие деяния, то они будут радоваться в садах рая. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا وَلِقَاءِ الْآخِرَةِ. А что касается тех, которые проявили неверие и сочли ложью наши знамения, а также встречу в судный день, فَأُولَٰئِكَ فِي الْعَذَابِ مُحْضَرُونَ. Такие будут пребывать в мучениях. А также, как слова Всевышнего, يَوْمَئِذٍ يَصَّدَّعُونَ, то есть в этот день они, то есть люди, будут поделены на две группы. Значит, что у нас получилось относительно этого аята? يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُم. В этот день люди разойдутся группами для того, чтобы увидеть свои дела. Приверженцы первого мнения сказали, имеется в виду, люди разойдутся группами с места расчета. После того, как получат расчет, они разойдутся группами, то есть анва-аснафа, видами и сообществами. Видами в том смысле, что люди разойдутся в трех видах. Часть из них будут неверующими, часть лицемерами, а часть верующих. Аснафан, то есть сообществами, имеется в виду сообщества внутри видов. У верующих, то есть в виде верующего есть свои сообщества, как опередившие других и тому подобное. Так в виде неверующих есть свои, которые просто отвернулись от религии, которые не просто отвернулись, но враждовали с религией. Есть у лицемеров также свои виды и так далее. Это первое мнение. Лиюрау а'малюхум, для того, чтобы увидеть свои дела, имеется в виду для того, чтобы увидеть возмездие или награду за свои дела. Почему? Потому что свои дела они уже увидели во время расчета. Это первое мнение. Второе мнение, то что в этот день люди разойдутся группами, то есть имеется в виду, пойдут группами, наоборот, к месту расчета, для того, чтобы увидеть не награду или наказание за свои дела, а как раз для того, чтобы увидеть непосредственно свои дела. А это книги со своими делами, расчет и тому подобное. Так, это второе мнение. И третье мнение, похоже на мнение первое. То, что люди разойдутся, имеется в виду, разойдутся с места расчета, уже после расчета. Группами имеется в виду двумя группами. Первая группа в рай, другая группа в огонь. Это третье мнение. Более же верное и более близкое мнение к истине состоит в том, что лиюрау а'малюхум, для того, чтобы увидеть свои дела, имеется в виду джаза а'малихим, то есть награду или наоборот возмездие за свои дела. Говорит, и второе мнение также является довольно сильным. Значит, мнение верное либо первое, либо второе. Они оба являются довольно сильными мнениями. Аллаху алям, и одному Аллаху известно лучше. وَقَوْلُهُ أَشْتَاتًا أَيْ فِرَقًا فِرَقًا. Что касается слов Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, они разойдутся аштатан. Что такое аштата? То есть фиракан фирака, то есть группами. Ахль иман аля хида, ва ахлю кулли дин аля хида. Верующие люди с одной стороны, и люди, которые были на других религиях, с другой стороны. Кама фи сахихин, как это пришло у Бухари и Муслима, со слова Абу Хурайра о том, что пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Яджму Аллаху наза йом аль-кияма». В судный день Всевышний Аллах Субхану ва Тааля соберет людей. Фаякуль ман кана я'буду шей'ан фальяттаби'уху. И скажет: кто из людей поклонялся чему-либо,
то пусть последует за тем, кому он поклонялся. فَيَتَّبِعْ مَنْ كَانَ يَعْبُدُ الشَّمْسَ الشَّمْسَ. После этого, то есть услышав этот приказ, те, которые поклонялись солнцу, отправятся к солнцу. وَيَتَّبِعْ مَنْ كَانَ يَعْبُدُ الْقَمَرَ الْقَمَرَ. Те, которые поклонялись луне, отправятся к луне. وَيَتَّبِعْ مَنْ كَانَ يَعْبُدُ التَّوَاغِيتَ التَّوَاغِيتَ. И любой человек, который поклонялся каким-либо другим ложным божествам, все они пойдут к своим божествам. Видишь, значит, что берется из этого хадиса? То, что люди в судный день разойдутся каждый за тем, чему он поклонялся в этой жизни. Это также одно из пониманий слова аштата. В этот день люди разойдутся группами, имеется в виду, каждый пойдет за божеством своей религии. Разобрались, иншаллах, с этим аятом также. И последний блок нашей суре, это слова Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля: فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Тот же, кто совершит хотя бы на вес мельчайшего зерна, на вес мельчайшей пылинки добра, непременно увидит его. А тот, кто совершил зла на вес мельчайшей пылинки, также непременно увидит его. فَأَيُّ عَمَلْ يَعْمَلُهُ الْإِنسَانُ مِنْ خَيْرٍ أَوْ شَرٍّ سَيَرَاهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. То есть, какое бы деяние, какой бы поступок человек не совершил из добра или зла, он непременно увидит его в судный день. وَإِنْ كَانَ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ. Даже если это дело будет настолько мелким, настолько несущественным, что будет подобно пылинке. قال تعالى, как сказал Всевышний: «Инна Аллаха ла юзлиму мithqala зарра». Поистине Всевышний Аллах Субхану ва Тааля не причиняет несправедливости даже на вес пылинки. وَإِنْ تَكُ حَسَنَةً يُضَاعِفْهَا. Если же человек придет с благим деянием, то Всевышний Аллах Субхану ва Тааля приумножит его. وَيُؤْتِ مِنْ لَدُنْهُ أَجْرًا عَظِيمًا. А затем принесет от себя великую награду. وَفِي الصَّحِيحَيْنِ. И приходит у имама Аль-Бухари, а также имама Муслима со слова Абу Гурейры о том, что пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Ма унзиля алейя фиха шей илля хади аль-ая аль-джамиа аль-фазза». То есть, когда люди спросили пророка саллаллаху алейхи ва салляма о закате с некоторых видов животных, пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Мне не было ниспослано об этом ничего, кроме этого великого, общего, обобщающего и вместе с этим редкого аята, в котором Всевышний Аллах Субхану ва Тааля сказал: «Фаман я'маль мithqala зарратин хайран яра, ва ман я'маль мithqала зарратин шарран яра». Тот из вас, который совершит добра на вес пылинки, увидит его, и тот, который совершит зла на вес пылинки, также увидит его. Значит, эти аяты говорят нам о вопросе каком? О том, что человек не должен презирать, не должен относиться легкомысленно к дурным деяниям, даже если они являются очень мелкими, и не должен относиться легкомысленно к благим деяниям, но даже если они являются очень мелкими. Но первое он должен оставлять, а второе он должен совершать. И каждый человек увидит то, что совершал в судный день. Инда Ахмад приходит у имама Ахмада бисанадин сахих, с достоверным иснадом, со слов Саа ибн Муавия о том, что анну атан набия саллаллаху алейхи ва саллям факара алейх. То, что он, этот сподвижник Саа ибн Муавия, однажды пришел к пророку саллаллаху алейхи ва саллям, и пророк саллаллаху алейхи ва саллям зачитал ему вот эти вот наши аяты. Факад, и тогда этот сподвижник Саа ибн Муавия сказал: «Хазби, ла убалю, ан ла асма гайраха». Этого мне достаточно. Говорит, даже если я не услышу из Корана больше ничего, мне этого хватит. То есть эти аяты настолько серьезные и указывают на необходимость совершения благих деяний, даже если они являются несущественными, и оберегаться от дурных деяний, даже если они кажутся несущественными. Этот аят настолько серьезен и ведает об этом великом смысле, что мне его является достаточным. Нам и на самом деле приходит большое количество различных хадисов на эту тему, о том, что пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, допустим: «Раайту раджулян ятакаллабу фил джанна фи хусни шаук, кана ю'зил муслимин азалаха». Я видел одного из мужчин в раю, который наслаждается в раю за то, что убрал с дороги мусульман гусн шаук, то есть веточку, на которой были колючки. В другом хадисе пророк саллаллаху алейхи ва саллям что сказал: «Дахалатиль мар'атун нар фи хирра». То есть женщина попала в огонь из-за кошки, которую она закрыла, не кормила сама и не давала выйти ей, для того, чтобы она могла найти себе пропитание самой. То есть даже за небольшие, казалось бы, деяния человек может попасть в рай и наоборот попасть в огонь. Поэтому вот этот вот аят указывает нам на важность этих моментов. И то, что человек не должен презирать ни дурные деяния, ни благие деяния. И не должен относиться к ним надменно или легкомысленно. Но дурные деяния он должен оставлять в любом случае, а благие деяния должен совершать, насколько это возможно, даже если они кажутся несущественными. Это было первое разъяснение этого аята. Говорит Вакиля фиман аль-ая, и относительно этого аята есть также еще и второе мнение. Некоторые из ученых сказали: «Майя'ман хайран ваджадаху фил ахира ин кана му'минан». Тот, кто совершил благое дело, даже на вес пылинки, он непременно найдет его в судный день, если был верующим. А ут'има би'афид дуни ин кана кафиран. Если же он был неверующим и такое благое деяние совершил,
то он найдет награду за это и возмещение за это еще в этой дуне. وَمَنْ يَعْمَلْ شَرًّا عُوقِبَ بِهِ فِي الدُّنْيَا إِنْ كَانَ مُؤْمِنًا. А что касается того, кто совершил дурное деяние, то если человеком этим был верующий человек, то он получит наказание за него еще в этой дуне. أَوْ وَجَدَهُ فِي الْآخِرَةِ إِنْ كَانَ كَافِرًا. А если совершивший дурное даже на вес пылинки был неверующим, то он найдет его наказание в судный день. Значит, что получилось? Второе разъяснение какое? Смотри. Кто совершит деяние благое на вес пылинки, увидит его, и кто совершит деяние дурное на вес пылинки, увидит его. Приверженцы второго мнения сказали, то есть имеется в виду, тот, кто совершил благое на вес пылинку, увидит его, то есть в судный день, если он был верующим. Или еще в этой дуне в качестве возмещения, если был неверующим. Тот, кто совершил дурное на вес пылинки, увидит его, то есть если совершивший дурное был верующим, то он увидит наказание за него еще в этой дуне, а в судный день уже не будет наказан. А если он был неверующим, то он увидит наказание за него в судный день, даже если не будет наказан за него в этой дуне. Некоторые из ученых разъяснили этот аят таким образом. Но необходимо указать на то, что это понимание не является верным до конца, то есть не является полноценно верным. Почему? То есть в нем есть определенная часть истины, но в нем есть также неправильное убеждение какое, то, что верующий человек обязательно будет наказан в дуне, так что на судный день его наказание оставлено не будет. Это понимание не является верным, потому что некоторые из верующих людей будут подвержены наказанию также в судный день за те грехи, которые они совершали в этой дуне. Говорит «Вастудилля лаху бима раваху ибн Джарир бисанадин хасан ан Абдилля ибн Амр радийаллаху анхума». Говорит, вот это вот второе мнение подтверждается хадисом хорошим, который приводится у Ибн Джарира со слов Абдуллаха ибн Амра ибн Аса о том, что «Унзилят ида зульзилят аль-арду зильзалаха», о том, что когда вот эта вот сура была ниспослана, Абу Бакр ас-Сиддик каид, и в это время рядом с пророком, саллаллаху алейхи ва саллям, сидел Абу Бакр ас-Сиддик, фабака хина унзилят, когда она была ниспослана, он заплакал. Факаля лаху Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям, ма юбкика я Абу Бакр. И тогда посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал ему, что заставляет плакать тебя, о Абу Бакр? Факаль юбкини хази сура. И тогда он сказал, меня заставляет плакать эта сура. Факаля лаху Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям. И тогда пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал, лаула аннакум тухтиун ва тузнибун фаягфируллаху лакум лахалак Аллаху умма юхтиун ва юзнибун фаягфиру лахум. Если бы вы были такими людьми, которые не грешат, а Аллах Субхану ва Тааля взамен прощает им это, то Всевышний Аллах Субхану ва Тааля непременно создал бы других людей, которые бы грешили, и Аллах Субхану ва Тааля прощал бы их. И также за это второе мнение свидетельствуют слова Всевышнего, который сказал: «Вама асабакум мин мусиба, фабима касабат айдикум, ва яфу ан касир». То есть, что бы ни случалось с вами из горести, проблем и несчастий, то это за то, что вы совершили своими руками, то есть имеется в виду за те грехи, которые вы совершили. И Всевышний прощает вам и относится к вам снисходительно во многих вопросах. И тому подобное аят. Зачем привел шейх Баджамаль этот хадис и этот аят? Чтобы указать то, что Всевышний Аллах Субхану ва Тааля, если какой-либо верующий совершает грехи в этой дуне, то Всевышний Аллах Субхану ва Тааля прощает его. То же самое здесь, в этом аяте. Если верующий совершает какие-то грехи в этой дуне, то есть еще в этой жизни, то Всевышний Аллах Субхану ва Тааля наказывает его бедствиями и несчастьями еще в этой жизни. Видишь? То есть эти аяты и эти хадисы частично подтверждают смысл этого второго мнения. وما أخرجه مسلم من حديث أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. И также приходит еще один хадис у имама Муслима, то есть в поддержку этого второго мнения, со слов Анаса ибн Малика о том, что пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Инна Аллаха ла язлиму му'минан хасана, ю'та биха фид дунья, ва юджза биха фил ахира». Если верующий совершит какое-либо благое деяние, то Всевышний Аллах Субхану ва Тааля ни в коем случае не проявит к нему несправедливости, но вознаградит его за это деяние еще в этой дуне, а также в следующей жизни. «Ва кафир фают аму бихасанат ма амиля биха лилля фид дунья». А что касается неверующего, то если в этой дуне он совершил что-либо из благих деяний ради Всевышнего Аллаха Субхану ва Тааля, то он получит за это возмещение и награду еще в этой жизни. Хатта ида афда иля ахира, а когда он придет уже к следующей жизни, лам такун лау хасана юджза биха, то он не найдет никакого благого деяния, за которое он бы мог получить награду. Значит, как мы сказали, вот это вот второе мнение является верным частично, но в нем есть определенное также неверное убеждение. А это то, что верующий, если совершит благие деяния в этой дуне, что он обязательно будет наказан в этой дуне, так что в судный день для него наказания не останется. Это не является верным, но может быть такое, что верующий также подвергнется наказанию еще и в следующей жизни. Валь-хуласа, общий же вывод относительно этого последнего аята: «Алла танафия бейна антакун аль-ая шамиля лиль-ма'наин, лидалалати аль-адилла алейхима, валлаху алям». Говорит то, что оба этих мнения могут быть верными относительно этого аята. Как мы сказали, первое мнение является верным, второе мнение также является верным, но частично, кроме некоторых его смыслов. И осталось
осталось разобрать нам последнее слово в этих аятах, а это слово зарра, то есть навес мельчайшей пылинки. Что значит зарра? Некоторые сказали дудатун хамра лейса лаха вазн. Это маленькое насекомое красного цвета, которое не обладает никаким весом, то есть очень легкое. Руя ан Ибн Аббас. Это мнение передается с неустановленным иснадом от Ибн Аббаса. Так, здесь необходимо указать на то, что присутствует сразу несколько мнений относительно того, что такое зарра в этом аяте, а также в подобных этому аятах. Некоторые сказали, имеется в виду зарра мин тураб, то есть пылинка. Некоторые сказали асгарун намль, самый мелкий вид муравья. Следующее мнение, то, что под пылинкой, под зарра, здесь имеется в виду такая пылинка, которая видна в проекции солнечного луча. То есть бывает же такое, то, что, допустим, если, например, комната темная, и через какую-то щелку попадает в комнату свет солнца, то есть луч солнца. И вот эти пылинки, которые падают в этой комнате, вообще не видны, но когда они проходят через луч солнца, они становятся видными. Некоторые сказали, вот эти вот пылинки, которые видны только посредством вот этого вот солнечного луча, они имеются в виду в этом аяте. Некоторые вообще сказали то, что под зарра имеется в виду атом, вот этот, который недавно был открыт, частица, мелкая частица, которая носит название атома. Некоторые сказали то, что она имеется в виду под зарра в этом аяте. Но это мнение не является верным. Почему? Потому что Всевышний Аллах Субхану ва Тааля говорит на том языке, который известен людям. А понятие атом не было известно во времена пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, и сподвижников. Более же известное и распространенное мнение относительно того, что такое зарра, это то, что под ним имеется в виду маленький муравей или же пылинка. Это то, что является наиболее распространенным. Так, на этом завершился разбор аятов суры Аз-Зальзаля, то есть сотрясение или землетрясение. И на следующий урок, биизнилля, приступим к разбору следующей суры, это сура Аль-Адият, то есть скачущие. Это уже на следующем уроке, иншаллах. Субханак Аллахумма бихамдик, ашхаду ан ла илляха илля анта, астагфируллаха ва атубу илейх.